Итак, на обзоре у нас сегодня Kia Tasman 6 метров. И эта версия отличается тем, что кунг поднят примерно на 90 сантиметров от земли. То есть вот стандартная кабина, вот ножки. Сам кокпит, в принципе, тоже люфтован примерно на 2,5 сантиметра. Но ключевое, что кунг очень высоко. Смотрите, начало пола начинается отсюда. Зачем это нужно? Ну, это, в принципе, оправдано, когда автомобиль берет брод или какие-то сложные участки. И это, в принципе, один из самых подготовленных автомобилей для бездорожья. Давайте его изучим поподробнее. Этот Tasman отличается тем, что кунг более подготовлен. Опять же, у него 33-е колеса РТ. РТ — это промежуточное звено между АТ и МТ резиной, которая не так шумит, но в принципе достаточно зубастая, чтобы проходить достаточно сложные участки. Конечно же, с другой стороны, нужно всегда помнить, что вряд ли с этим кунгом вы попретесь куда-то в сложные условия. Но тем не менее, резина с большим запасом проходимости, очень цепляющаяся, позволяет пройти в тех участках, где не справится та же АТ-шная резина, ну и тем более шоссейная. Также под капотом у этого автомобиля бензиновый двигатель 2,5 литров, что немаловажно, особенно в холодных регионах. Для многих это является ключевым. 2,5 литра бензин. Также у Kia есть 3-литровый дизель, но здесь стоит бензин, это важно. Такие же автомобили с таким же кунгом можно приобрести с дизелем. Это будет KGM Rexton с двигателем 2,2 дизель. Опять же, Park-Time, полноценный полный привод. Правда, у KGM нету промежуточного дифференциала, в отличие от Tasman. Момент, смотрите, переиграли эту вставку. Буквально на прошлом Tasman я снимал, и здесь была здоровая бандура, которая вытаскивала зеркало дальше, чтобы выйти за пределы кунга. И я тогда сказал, что это очень странное решение, непонятное, будут жалобы. Вот, появилось. Это уже из 3D-печати сделали что-то вроде как у Ford F-150 с подобными конструкциями, где выносят зеркало намного дальше от кузова. Дальше, внутри мы останавливаться не будем, уже есть обзоры. Вот здесь можно посмотреть ссылочку, что там внутри находится. Это ровно все то же самое. Также full time, также задний привод позволяется. Единственное, что у этой версии добавлен 33-е колеса. Давайте посмотрим, что еще у него есть. С правой стороны у нас находятся два рундука для дополнительного снаряжения. С нижней части виднеются дополнительные усиленные рессоры. Возможно, на такие версии можно поставить пневму, но это не совсем нужная вещь. С верхней части у нас есть два окна кемперских и большая маркиза длиной почти 4 метра. Высота этого автодома у нас 3 метра 20 сантиметров, что является достаточно высоким. Насколько он устойчив, я думаю, что все просчитано и продумано. Но опять же нужно понимать, что на большой скорости такие автодома не ходят. Крейсерская скорость в среднем 100 км в час. Может он разогнаться и до 120, но это уже близко к легкомыслию, потому что очень высокий центр тяжести у данного автомобиля. Что у нас находится в задней части? Так, с нижней части у нас находятся два аутрига, которые крутятся с помощью дрели, ну, можно, в принципе, и вручную. Дальше внизу находится бак серой воды, а это именно серой воды. И самое интересное, это то, что с нижней части он обшит полностью алюминиевой вставкой. То есть это алюминий. То есть вариантов, что он будет как-то гнить, наверное, исключен. Хотя время покажет, как он себя поведет. Но алюминий — это уже хорошо. В задней части у нас находится приставная лестница, что немаловажно, высота высокая. И лестница на крышу. На крыше у нас находятся солнечные батареи. На двери у нас находится кодовый замок. То есть просто так ее не откроешь. Нужно обязательно ввести пароль. Есть, открылась. И вот теперь она открывается. Давайте посмотрим для начала, что у нас с левой стороны. Так, с левого борта что у нас встречает? Дверца кассетного туалета. Также есть дополнительный рундук, такой же, как и с правой стороны, закладные, которые позволяют что-то повешать. В частности, у нас 4 трака висят.
Следующее у нас подключение к сети, чистая вода и заливная горловина бензина. Кстати, смотрите, как прикольно видно, и надпись «Gasoline». Дальше сверху у нас находятся 3 окна. Первое это в туалете и 2 окна в модулях. И вот это у нас спальник. Хочу отметить, что длина навесной части спальника примерно 1,80 м, это точно есть. Но важно отметить, что обратите внимание, что здесь идет интересная часть. Это не цельная стена, а 2 отдельные. Это нижняя и верхняя. И вот здесь во всю длину стоит алюминиевый профиль, который 100% усилен. И вот эта вся навесная часть, она в принципе рассчитана на то, что она выдержит. Потому что она есть как снизу, так и сверху. И идет полностью до сюда. Ну и дополнительный уголок для усиления. И еще можно отметить, это вот эти дополнительные трубы защиты от чего? Ну, предполагается для тарания веток каких-то, когда мы проходим буром, что-то пропираем. И вот дополнительная уверенность для того, чтобы здесь ничего не повредить. Опять же, они могут являться какими-то закладными, хотя у нас и так висит эта часть очень далеко. Сюда вешать что-то нет, вряд ли. Это, скорее всего, просто дополнительная защита. Ну, давайте посмотрим, что у него внутри. Чтобы попасть вовнутрь, а высота очень высокая, нам нужна вот эта лестница. В данном случае на выставке используют более стабильную лестницу. Итак, что у нас встречает? Это хорошая дверь, обычная кемпинговая с мусорным видом, глухим стеклом, шторки. Сетки здесь нету по понятной причине. Высота. Мой рост 177. И в принципе достаточно комфортно здесь находиться. Давайте посмотрим подробно, что у нас здесь находится. С правой стороны при входе сразу находится кухонный блок. Что у нас здесь? Это искусственный камень. Здесь внутри большая раковина. Традиционно есть выездная лейка. Вот эта штука с закладными позволяет сюда развесить всю посуду, которая нам нужна. Ну и при движении мы отсюда все убираем и складываем в один из рундуков, который находится где-то здесь. Сюда все складываем, прячем, и вот такая вот философия. Почему нужно убирать ее? Ну потому что это полноприводный автомобиль, и предполагается, что вы не едете по асфальту, а это что-то такая пересеченная трасса. Дальше при входе также у нас снизу есть небольшой холодильник для кемпинга, потому что этот автодом не предполагает жить месяцами, а это все-таки выезд на выходные. Хотя, в принципе, при желании здесь можно находиться и месяц, при желании. С левой стороны у нас находится туалет и интересная дверь. Интересная дверь, и опять же, вот смотрите, за какую часть я не беру, она двигается комфортно. Это прям здорово. Внутри у нас есть кассетный туалет, душ, и в принципе все на этом. Больше сюда ничего не разместишь. Почему здесь нету раковины? Потому что раковина есть сразу же напротив. Как устроена нижняя часть? Это по сути емкость. Емкость, которая не позволяет пролиться за пределы в ванной комнате. То есть с душем можно полноценно пользоваться, и будет в принципе все нормально. Единственное, что у меня претензия, что она находится здесь. Ее можно было разместить вот где-то повыше, но как-то поставили вот здесь вот. Ну да ладно, в принципе всегда в таких автодомов есть такая идея, что вы как бы доделываете свой автодом под себя. Ну, прихожая где-то примерно метр, высота хорошая, просторно. Теперь что у нас здесь? Так, здесь у нас, собственно, главная жилая часть, где все это происходит. У нас тут двигается стол. При желании его можно перемещать, насколько я знаю, или нельзя. А нет, можно, но его нужно поднять выше. То есть, чтобы его переместить, его нужно выше поднимать, как только мы поставили и опустили. Все, дальше он уже не двигается. Стол убирается при желании. И у нас тут такое вот основное место, где все происходит. Это, скорее всего, можно превратить в спальное место, но спальное основное место у нас находится вот здесь вот. И размеры впечатляющие. Это 1,90 м на 2 метра. Это очень большое пространство. Давайте быстренько переместимся сюда, чтобы понимать, как это все выглядит. Просторно, комфортно. Дальше. Необычное решение по периметру. Это у нас резинки. То есть мы что-то сюда складываем по периметру. Также есть большое количество закладных. Что-то еще можно развесить. И таким вот образом реализовано полностью по периметру.
И это очень неплохое решение. Сверху находится кондиционер. Кондиционеры последние очень мощные, справляются с любыми задачами. Также здесь есть система отопления. По периметру у нас расположены воздушные каналы, которые обогревают этот автодом. Итак, это был автомобиль Kia Tasman от компании Kovan RV. Если я правильно понял, автомобиль заслуживает своего внимания. Опять же, это бензиновая версия. А бензиновых у нас, по сути, очень мало на рынке. Это либо США, которые объемные двигателя объемом по 5-6 литров, или все-таки из Японии и Кореи, а это все-таки 2,5 литра. Поэтому я считаю, что автомобиль интересный, заслуживает своего внимания. Также хочу сказать, что у меня есть в описании этого ролика ссылка на телеграм-канал, где можно узнать детали, в том числе информацию, как заказать автомобиль из Южной Кореи, в том числе и этот Tasman. Цена на этот автомобиль примерно вот такая вот, но в любом случае нужно уточнять, поэтому проходим в телеграм-канал, подписываемся. Также есть ссылки на мой WhatsApp и другие соцсети. Рассказал все, что знаю об этом автомобиле. Что вы думаете, или если у вас какие-то вопросы, добро пожаловать в комментарии. Но я с вами прощаюсь. До новых встреч.